Сегодня небольшой компанией, все, кто захотел присоединиться, мы решили сходить в лес. Довольно глубокий снег. Забрались мы на наше любимое место, такую вот глушь. Сейчас я вам покажу, как правильно разводить костер. Вот наше любимое место, куда мы приходим жечь костер. Здесь очень большое преимущество в том, что здесь такое большое дерево, упавшее. В основании можно жечь огонь, и тепло будет отражаться на нас. И с другой стороны еще два ствола и пенек в середине. Здесь, соответственно, очень удобно расположиться. Сейчас мы тут все вытопчем, и вы видите, как здесь будет прикольно. Понимаю, как садится костер. Да, мы тут рубим дрова, вот уже натаскали довольно большие, вот такие даже большие пни, кучу веток, и сложили площадку. Сначала на снег притоптали снег, сложили площадку, и вот Саша уже с помощью газетки, то есть я без газетки разжигаю, как супер-пупер экстремальный турист. Саня с газеткой, у него уже все разгорелось, быстрее намного, и пошел дымок. Сейчас мы еще нарубим несколько вот таких вот здоровых пней, и у нас уже будет настоящий костер. В округе огромное количество поваленных деревьев, то есть за дровами ходить далеко не надо. Вот буквально спустя несколько стопок у нас уже вот такой огромный костер, толстые бревнышки, и сейчас мы на них будем насаживать шашлычок. У нас сегодня курица маринованная с магазина. О, владыка, хватит ли нам дров? Конечно, хватит. Смотри, сколько много. То есть, в принципе, вот вы находите вот такое дерево поваленное, и у его основания можете спокойно себе делать костерок. И, соответственно, с этого же дерева собираете ветки, потому что это дерево все равно сгниет, поэтому можно его спокойно употребить в пищу. И вот в следующий раз мы можем у этого ствола у основания разожечь костерчик, и вот там тоже очень-очень много веточек, которые нам пригодятся. Что, горяченькое? Ну, подожди чуть-чуть, или перчатки надень. Шашлычком прям пахнет, да, маринадом? Прям хорошо. И вот толщина снега буквально сантиметров 10. Здесь уже все мы утоптали, здесь уже все уплотнилось, и можно ходить спокойно по снегу. Мишка не может угомониться, и он нам готовит и растопку, и дрова, и толстые дрова, и так далее. А мы вот потихонечку устроили вот такой вот костерок. То есть отсюда идет жар, а там у нас, видите, такая подпорочка, и стоит мясо. Все потихонечку готовится, уже румянится, и уже слюнки начинают постепенно выделяться. О, господин, хватит ли вам дров? И самое приятное, то что вот от большого комка земли, которое в корневище дерева застряло, идет отражение тепла, и нам не холодно. То есть даже костер такой небольшой, он дает тепло, потому что часть тепла отражается от корней дерева. И плюс можно, соответственно, вот мы тут подготовили. Здесь можно сесть, посидеть, конфетки покушать. Очень удобное такое месторасположение. То есть выбирайте всегда костер там, где будет тепло, чтобы от чего-то тепло отражалось. То есть либо от леса, либо от корня дерева, либо, может быть, несколько бревен, чтобы лежало. Тогда будет более тепло, чем на открытом месте. Стало жарко, да, все разбежались от огня и от костра. Все съедено, все выпито. И теперь мы просто устраиваем небольшое фаер-шоу, чтобы пофотографировать. Все вот такие в лес
в лес попрятались юные фотографы, видеографы. Потихонечку дожигаем все ветки, собираем все свое имущество. И уже стемнело. Лес уже темный, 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 темный. Камера, конечно, подсвечивает все это дело. Сейчас пойдем потихонечку домой. Хороший был день. Фотограф все никак не угомонится там в лесу. Нас фотографируют, нам нарядил уже елочки. У нас тут раз гирлянды горят на корневище. Вот. Тут у нас вот еще гирлянды наряжены. Мы ждем, пока у нас разгорится финальный запас дров. А в лесу уже темень. Ну, фонарик, конечно, очень яркий на телефоне. Сейчас я попробую его закрыть, чтобы вам показать, насколько там в лесу темно. Притаился. Смотрите. В общем, хорошо, когда тепло у огня.